Всем большой привет, дорогие друзья, дорогие мои пациенты. Я продолжаю отвечать на ваши вопросы. Пациент интересуется, всегда ли кашель является следствием воспаления нижних дыхательных путей? Конечно же нет. Очень часто кашель является рефлекторным на стекание слизи по задней стенке глотки. Поэтому, если у вас есть кашель, для начала необходимо исключить патологию верхних дыхательных путей, острый либо хронический синусит, постназальный синдром. Необходимо исключить стекание слизи по задней стенке глотки и уже потом лечить кашель как симптом воспалительного заболевания нижних дыхательных путей.